Сегодня у нас на осмотре стильная квартира с новым, а главное качественным ремонтом в жемчужном квартале на Таирова. Квартира расположена на комфортном невысоком этаже. Начнем с уютной гостиной. Тут у нас стоит диван, который раскладывается. Далее мы попадаем в спальню. Квартира укомплектована абсолютно всей мебелью и бытовой техникой. Дополнительных вложений не требуется. Ремонт выполнен в стильных серых тонах. Далее по коридору у нас идет совмещенный санузел, также полностью укомплектован. И самое красивое место в квартире — это, конечно же, просторная кухня. Вся бытовая техника, включая посудомоечную машину и холодильник, присутствует. Обратите внимание на стильный деревянный декор. В квартире оформлено право собственности, возможность продажи под Е-оселю обсуждается. Цена адекватная.